Привет, зритель, ставим лайк и поехали! Известно, что черная редька – врачеватель множества недугов. По сравнению с редькой других цветов, именно корнеплод черного цвета обладает максимумом целительных возможностей, хотя и горек на вкус. Лекарственные рецепты с черной редькой простые и очень эффективны, особенно незаменим этот корнеплод при кашле, бронхитах и простудах. Редька с незапамятных времен надежно зарекомендовала себя как иммунно-эффективное антимикробное средство. Редька с медом – прекрасный взаимодополняющий тандем против кашля, бронхита, ангины и других простудных заболеваний. Рассмотрим пользу их сочетания для организма более детально. Редька с медом от кашля – затерявшееся в закоулках времени народное средство, существующее не одну сотню лет. Однако забвение никоим образом не отразилось на эффекте данного рецепта. Он по-прежнему бьет рекорды решительного врачевания недугов. Для врачевания кашля чаще всего используется черная редька с медом. Лечебный корнеплод может похвастать богатым химическим составом. Эфирные масла, живительные микроэлементы, магний, железо, калий, кальций, витамины А и Д. Благодаря этому его сок отличается иммуностимулирующим, противовоспалительным и отхаркивающим действием. Мед же обладает успокаивающими и обволакивающими свойствами. Воссоединяясь в единой смеси, два целебных продукта изгоняют из организма пневмонию, бронхит, трахеит, смягчают горло и снимают осиплость при простуде. Лечение кашля редькой с медом практикуется десятилетиями и может применяться даже против туберкулеза и коклюша. Борьба с заболеваниями. Рассматриваемый нами тандем известен как средство от кашля и простуды, однако не все знают, что он способен излечить и другие болезни. Печени и почек, желчекаменные и мочекаменные заболевания, нервной и сердечно-сосудистой систем, ушибы, гематомы, язвы, ревматизм и радикулит. Кроме того, сок редьки с медом укрепляет корни, структуру волос и характеризуется омолаживающими свойствами. Противопоказания. Несмотря на ярко выраженный медикаментозный эффект, сочетание редьки с медом имеет набор противопоказаний. Прием разрешен как взрослым, так и детям, однако употреблять смесь могут не все. Не рекомендуется данный рецепт при индивидуальной непереносимости одного из продуктов и наличии аллергии. Важно! Лечение редькой с медом противопоказано при остром гастрите, язве желудка или двенадцатиперстной кишки, панкреатите в стадии обострения, при заболеваниях поджелудочной и щитовидной железы. Целебный тандем запрещен к приему людям, перенесшим инфаркт, а также при беременности и в период лактации. Беременность и редька с медом. Почему врачи крайне не рекомендуют этот рецепт при беременности? Дело в том, что хотя мед и считается сильным аллергеном, употребление его в период вынашивания ребенка не запрещается. Врачи советуют лишь ограничивать его дозы, а вот в отношении сока редьки, смешанной с медом, рекомендации перерастают в строгий запрет. Существует несколько причин, по которым редька с медом при беременности противопоказана. Из-за высокого содержания эфирных масел редька приводит матку в тонус, создавая угрозу выкидыша. Частое употребление корнеплода может вызвать депрессивное состояние и психические расстройства. Редька трудно переваривается, создавая в кишечнике процессы усиленного газообразования. К слову, если имеется аллергия на мед, тяжелая степень ожирения, сахарный диабет, непереносимость прочих продуктов пчеловодства, от лечения редькой с медом придется отказаться. В некоторых случаях возможна замена меда сахаром, но эффективность такого средства будет ниже. Сама редька тоже имеет ряд противопоказаний. При обострении панкреатита, воспалении кишечника или желудка потреблять корнеплод нельзя. Особенно неприятная реакция может случиться при гастрите с повышенной кислотностью, язвенной болезни, дуодените, возможно усиление боли, повышение температуры тела. При серьезных заболеваниях сердца лечиться редькой также нельзя.
У детей терапия таким мощным и активным средством возможна только с одобрения врача. У ребенка возможно появление кишечных колик из-за способности овощей повышать газообразование. Вообще, раньше 3-летнего возраста корнеплод с медом принимать нежелательно. У беременных и кормящих редька тоже может вызвать неприятные последствия. Так она повышает тонус матки и может вызвать выкидыш, поэтому злоупотребление и длительное лечение недопустимы. На этом я с вами прощаюсь. Подписывайтесь на наш канал, жмите на колокольчик, а также не забудьте перейти на наш сайт Остроумно, странички в Instagram и Facebook. Ссылки в описании.